Всем привет, вы на канале Суперкит. Мне явно нужно второе мобильное устройство, и уже далеких 1,5 года назад я решился на второй смартфон, но очень быстро понял, что тот телефон не мое. Однако многие минусы, во всяком случае, именно для меня это были минусы, которые всплыли потом во время использования, заставили меня почти сразу после покупки попрощаться со смартфоном Motorola. Я так понял, что даже если мои запросы не сильно завышены, а я думаю, что это именно так, то найти перечень необходимых мне факторов в таком устройстве просто невозможно. Как мне кажется, я учел большинство ошибок и в этот раз купил то, что пробудет у меня намного больше, а именно планшет. Во всяком случае, как минимум диагональ экрана в 11 дюймов будет этому способствовать. Итак, планшет бывает в трех цветах: темно-серый, в котором я и купил, голубой и светло-фиолетовый. Как уже озвучено, экран 11 дюймов, разрешение 1920 на 1200, тип матрицы IPS, процессор Unisoc Tiger T616 с 8 ядрами, 2 из которых с частотой 2 ГГц и еще 6 с частотой 1,8 ГГц. Дешевый процессор для бюджетных устройств, направленных на простые базовые потребности в использовании, позволяет снизить цену очень существенно. АЗУ 8 ГБ, ПЗУ 256 ГБ. Есть возможность по установке сим-карт, с которых можно звонить и выходить в интернет, и карты памяти microSD. Основная камера 13+2 мегапикселя, а фронтальная камера 8 мегапикселей. Два стереодинамика расположены по одному сверху и снизу, если планшет расположен вертикально. Bluetooth 5.0, Wi-Fi 5, порт USB Type-C с поддержкой OTG, аккумулятор 7700 мАч. Поддержка быстрой зарядки с максимальной мощностью 18 Вт. У планшета 3 физические кнопки со стандартными функциями. Микрофон один и расположен на боковой стороне около верхнего левого угла, если планшет расположен прямо вертикально. Размеры 167 на 257 и на 7,5 мм и вес 503 грамма. Комплектация: планшет, адаптер питания 18 Вт, кабель USB Type-C, чехол, защитное стекло, стилус, скрепка для извлечения сим-карты и документация. На вид планшет как планшет. Они все плюс-минус одинаковы на вид. На все это установлен Android 14. Кстати, я не знаю у кого как, но я неоднократно замечал, что в случае заряда устройством с быстрой зарядкой, если, конечно, это устройство поддерживает таковую, реально полученный заряд ниже, чем при использовании стандартного зарядного устройства в 5 вольт. При заряде напряжением 5 вольт устройство совершенно точно работает заметно дольше от полного заряда, чем при использовании зарядных устройств, которые переключаются на более высокие напряжения. Вы такое замечали? Я свои устройства давно заряжаю только от 5 вольт. Да, дольше, но обычно я этого не замечаю, так как оставляю на ночь на заряд. Так что, скорее всего, это зарядное будет просто лежать и ждать, пока я придумаю ему применение. Ведь у меня есть более удобное зарядное устройство на несколько USB портов, а уже выросшее до бесконечности количество устройств, которые в силу определенных обстоятельств могут разрядиться и требовать зарядки в один момент, намного удобнее заряжать с одного устройства. Пока что я не представляю, какую емкость мне нужно зарядить, чтобы я утомился ждать и согласился на быструю зарядку. Наверное, это десятки тысяч мАч должны быть. И несмотря на то, что я купил себе зарядное устройство на 100 Вт, пока, кроме тестов на работоспособность, его не использовал. Жаль, что я не могу принудительно отключить функцию быстрого заряда. Какие я вижу плюсы? Начну с банального, с памяти. Хоть это и очень бюджетный планшет, но современность комплектующих дает свой вклад. Поэтому планшету присущи объем памяти и быстрота. Особенно хороша скорость памяти для файлов. Объем АЗУ здесь 8 ГБ. С одной стороны, таким объемом никого не удивить, с другой стороны, это далеко и не минимум. Более того, за счет флеш-памяти ПЗУ можно расширить этот показатель до 24 ГБ. Сделать что-то вроде файла подкачки. Встроенной памяти для хранения собственной информации у планшета 256 ГБ. В жизни это очень много. Если даже рассматривать вариант дорожного использования, то сюда можно насыпать очень много всего. Даже не представляю, сколько нужно находиться в дороге, чтобы пересмотреть все, что сюда вместится. Этим объемом, конечно, можно не воспользоваться, но лучше, чтобы он был.
Я не говорю сейчас про случай бездумного заполнения памяти, когда ведется съемка всего подряд и оно просто занимает объем. Но для примера, записав все клипы и весь архив фото за свою жизнь на своем основном смартфоне, я занял лишь половину из доступных мне 256 гигабайт. Также рассуждал и про интернет. Пусть лучше будет мобильный интернет и не понадобится, чем он нужен будет, а возможности поставить сим-карту нет. И хотя планшет подразумевалось использовать в домашних условиях, но так как жизненные ситуации бывают разные, то мне важно было предусмотреть и другие случаи. Именно поэтому я искал планшет с возможностью установки сим-карт, чтобы оставить за собой возможность использовать планшет с его личным мобильным интернетом. В данный планшет можно установить 2 нано-сим-карты, здесь комбинированный лоток, поэтому либо 2 сим-карты, либо 1 сим-карта и 1 карта памяти емкостью до 1 терабайта. Производитель не стал отбрасывать возможность совершения звонков. Конечно, поднести к уху устройство с экраном 11 дюймов не представляется возможным с точки зрения использования, а не просто погреть ухо планшетом. Поэтому для разговора есть 2 варианта: через Bluetooth гарнитуру, либо через громкую связь. Но тем не менее, как телефоном пользоваться можно. Что касается мобильного интернета, то он работает отлично. Связь хорошая, сеть не теряется. Недавно проезжал в трамвае и увидел точку, в которой телефон показывает феноменальные скорости, которые у своего смарта я никогда до этого не видел. 150 с лишним мегабит в секунду. Один из сайтов по спид-тесту и вовсе не выдержал такое. Даже страшно представить, сколько бы здесь давал мой новый роутер. Можно, конечно, не только представить, а и приехать сюда с ним, но немножко не хочется все тащить сюда. А вот с планшетом я приехал в эту точку и получил стойкие 100 с плюсом мегабит в секунду. Согласитесь, это очень хороший результат, при том, что тест на улице, и я даже не знаю, как правильно стать, потому что вокруг здания и вообще я не знаю, откуда дует этот интернет. То есть условия не изучены. Тестов я делал несколько, в разных местах операторы работают по-разному. Где-то Kyivstar лучше, где-то Vodafone. Но оба преодолели отметки 100 мегабит в секунду в своих лучших точках по скорости интернета. Wi-Fi работает на частотах 2,4 и 5 ГГц, и его работа не менее стабильна. В сети 5 ГГц от моего роутера проводной интернет в 1 гигабит в секунду дает около 300 мегабит в секунду, при непосредственной близости к роутеру в 20 сантиметров. Можно подумать, что упор в возможности роутера, но с соответствующим оборудованием роутер способен передать по Wi-Fi до 1201 мегабита в секунду. Поэтому я провел тесты через смартфон и получилось 600 мегабит в секунду. И по проводу компьютер показывает тот самый почти 1 гигабит в секунду. Но и 300 мегабит в секунду — это уверенное использование. Это значит, что если интернет позволяет, то можно смотреть все в наилучшем качестве. Возле роутера, конечно же, находиться не буду, и хотя скорость падает через пару стен от роутера, но она все равно остается стабильно высокой. Для просмотра видео будет доступен 11-дюймовый экран, который, к слову, хорошо видно и днем на улице. Разрешение 1920 на 1200. Такое разрешение при классическом Full HD подразумевает черные полоски сверху и снизу, а не сбоку. Это позволит эффективнее использовать экран для просмотра видео в максимальном размере. Я люблю смотреть видео через браузер, как на компе. Мне не нравится использовать для этого отдельное приложение. Так вот, если смотреть видео на моем смартфоне, то вместо подгонки видео под экран и черных полос с боков, мой смартфон отрезает часть видимого экрана, но зато не создает черных полос. Меня это очень злит, потому что многие видео просто невозможно смотреть, так как много чего происходит в невидимой зоне. У планшета таких проблем нет. Это реально важный фактор, так как просмотр видео является самой популярной задачей для этого планшета. Размер планшета позволяет установить хороший аккумулятор, и производитель это сделал. 7700 мАч обеспечит хорошую автономность. Опять же, все познается в сравнении. Есть емкости больше при такой диагонали, конечно же, но 7700 мАч вполне комфортно. Тем более стоит учесть, что аккумулятор добавляет общий вес планшета. За час-полтора реального использования планшета в день расходуется где-то около 20% заряда при просмотре видео на YouTube через Wi-Fi и уровне яркости экрана 70-80%. То есть заряжаю где-то раз в 5 дней. Пока не пользуюсь, выключаю его полностью. Возможно, если видео закачано на планшет и Wi-Fi отключен, а также яркость понижена, то хватит и на дольше по времени. В смартфоне Motorola я испытывал некое давление при просмотре чего-либо, так как там один динамик и одним ухом слышно было намного лучше, чем другим.
В планшете 2 динамика, поэтому дискомфорта не наблюдается. Единственное, по громкости они могли бы быть и громче. У меня почти всегда громкость заметно выше половины, и это не потому, что у меня плохой слух. На видео с тех же источников на компьютере эти громкости прямо очень заметно ниже 50%. Есть возможность оконного режима, который напоминает работу на компе. Можно запустить сразу 2 видео и смотреть оба, либо запустить зум и сторонние видео. Прямо сейчас мне это не нужно, но это неплохая задумка поделить пространство на окна и видеть сразу несколько задач одновременно. Не так, как это обычно бывает на андроиде, а фактически как через компьютер. Подключенная мышь позволит ощутить себя за мини-компьютером. Цена – это тоже характеристика, а богатая комплектация упрощает жизнь. В то время как некоторые производители уже и кабель для заряда не вкладывают в комплект, здесь есть и кабель, и зарядка, и уже наклеенный защитный экран, чехол и даже стилус, которым я, правда, не пользуюсь. Но я люблю, чтобы был чехол, причем именно такой, книжкой. Да, я понимаю, что сюда это вложили не за спасибо, а добавили к цене. Но чехол и защитную пленку или стекло мне все равно бы пришлось покупать и клеить. А тут все уже сделано. Вообще считаю, что нужно обязать всех производителей телефонов и планшетов клеить защиту на экран. Не нравится, можно снять. Это намного проще, чем бегать, искать в магазинах нужную пленку и клеить. Но есть, безусловно, и минусы. Отсутствие разъема мини-джек 3,5 мм под наушники. Неудобно, что только через гарнитуру Bluetooth, так как нужно дополнительно следить за зарядом беспроводной гарнитуры. Более того, на большинстве таковых очень унылые микрофоны, что делает их больше наушниками, а иногда нужен и микрофон, который хорошего качества в гарнитурах, даже не дешевых, бывает не всегда. С проводными в этом плане проще. Во всяком случае, с наличием разъема под наушников у меня был выбор, что подключить, а теперь выбора нет. Еще, пожалуй, слабоватый процессор. Если видео уже запустилось, то оно идет без проблем. YouTube вплоть до Full HD идет без нареканий, а выше нет смысла и пробовать. Но пока я дойду к запуску, я ощущаю некую задержку в реакции на мои действия. Из-за этого отклик не мгновенный. Также нет возможности гасить и включать экран двойным тапом, только кнопка. Хотя стоит отметить, что кнопка мягко нажимается. Частично это нивелируется встроенным магнитом в чехол, при открытии или закрытии которого экран включается или отключается соответственно. Но все равно это и рядом не лежало с возможностью работать по двойному тапу без кнопки. По камерам не то что минус, скорее можно сказать, что их возможности выше головы не прыгнули. Стабилизации нет, да и качество снятого на видео не впечатляет. Тот случай, когда камеры есть и уже хорошо. Снимать на планшет вряд ли буду, но если понадобится снимать что-то в 2 камеры, то главная камера планшета подойдет как вторая, если камеру использовать стационарно. А селфи-камера на более чем интернет-мессенджеры и не нужна. Камеру вырубаем. Не устраивая гонку за новинками, стараюсь приобрести устройство, которое будет компромиссным по возможностям и цене, а также будет точечно решать свою задачу. Очень часто при одних и тех же характеристиках или максимально схожих немалую роль играют задумки и отношения производителя к пользователю. Вот, например, в данном планшете есть возможность настроить кнопки управления планшетом так, что они расположены максимально близко друг к другу. То есть кто-то подумал над тем, что, учитывая диагональ экрана, пользователю придется махать рукой, чтобы нажать данную кнопку, а здесь все рядом. Это может и мелочь, но из таких мелочей складывается общее впечатление об устройстве. Например, в упомянутом смартфоне Motorola при использовании режима, когда только я решаю гасить экран или оставлять включенным, ненормальные инженеры исполнили просто дикую дичь. Если мне кто-то позвонил, а я не смог поднять по какой-то причине, то включившийся во время звонка экран не будет отключаться, ведь типа я должен это сделать сам. А тот факт, что я не включал его в данном случае и могу даже не знать, что экран включился, так как мог не слышать вызов и экран продолжит работать. Производитель не учел, что инициатором включения экрана был не я. И несмотря на ручное управление работой экрана, они должны были сделать так, чтобы он отключался именно в таком случае, как сделано в моем смартфоне Poco X3 Pro и так же, как и в приобретенном планшете. Ну разве не бред, когда есть недочет такого уровня? Это пример, когда производителю было пофиг подумать про подобные случаи. А новый планшет прекрасно вписался в мой быт, он стал отличным вариантом для домашнего использования, чтобы вместо смартфона перенести его в пределах квартиры в нужную точку и смотреть видео в большей диагонали. По поводу диагонали, если собираетесь использовать в пределах дома, то можете подумать и про 13 дюймов. Есть модель, подобная этой,
Мне, наверное, тоже нужно было подумать в этом направлении. Благодаря использованию устойчивой подставки, которая превращает планшет в монитор, становится проще разместить планшет при его использовании, будь то письменный стол, кухня или даже ванная. Пока нес на улицу посмотреть работу камеры, оценил, что в сумке с телефоном, кошельком и прочими мелочами планшет с весом 500 грамм существенно добавляет веса, но ничего не весить он не может, поэтому просто вот такая констатация факта. Данным планшетом пользуюсь уже 4 месяца, никаких багов за это время обнаружено не было, все работает стабильно, включил, посмотрел видео, выключил. Ссылки на полезности в описании, оценивайте видео, подписывайтесь на канал, обязательно будут еще видео о разных девайсах, если есть вопросы, можете задавать их в комментариях, постараюсь ответить на них. Всем спасибо и до новых встреч!